Что говорят Писания Аллаха о том, на какое время человек попадает в ад? Как, наверное, многие из вас, я тоже нет-нет получаю разные аудио и видео сообщения о том, что, мол, человек в ад попадает временно. Помучается там некоторое время, ну и потом его оттуда вытащат или отпустят. И затем обычно идет перечисление того, за что могут отпустить. Вроде какого-то списка добродетелей. Типа, если хоть что-то из этого будешь соблюдать, или все это соблюдать, может и отпустят, или вытащат. Когда я слышу такие россказни, я всегда крайне удивляюсь этому. Ведь Писания Всевышнего Аллаха очень ясно и четко говорят нам именно об обратном. Они предостерегают нас от ада, потому что туда попадают навечно. Кстати, такие верования встречаются во многих религиях. В католицизме, например, тоже верят в чистилище. Предлагаю поэтому посмотреть, что говорят священные писания по этому поводу. Начнем с Коран Карим. Чтобы понять смысл слов Аллаха, надо смотреть переводы Корана. Я взял самый доступный и простой перевод, выполненный Улиевым. Его можно легко найти в интернете. Все приводимые здесь аяты Корана подтверждаются и в других переводах. Можете сами проверить. Открываем суру Аль-Бакара, 81 аят. Вот что он говорит. Те, которые приобрели зло и оказались окружены своим грехом, окажутся обитателями огня. Они пребудут там вечно. Этот аят Корана очень ясно говорит, что люди попадают в ад навечно. Смотрим эту же суру Аль-Бакара, 167 аят. Те, которые следовали за другими, скажут, если бы у нас был еще один шанс, то мы отреклись бы от них, подобно тому, как они отреклись от нас. Таким же образом Аллах покажет им их деяния, чтобы это опечалило их. Они никогда не выйдут из огня. Это аят Корана. Также очень ясно говорит, что возврата из ада нет и второго шанса никому дано не будет. В книге, пришедшей до Корана, Инжили, вот что говорится об аде и пребывании в нем. Это слова пророка Иса. Повествование от Марка, 9 глава, 47-48 аятах, так написано. «Если твой глаз влечет тебя к греху, вырви его. Лучше тебе с одним глазом выйти в царство Аллаха, чем с двумя глазами быть брошенным в ад, где черви, грызущие тело, не умирают, и огонь, пожирающий, не угасает». Здесь пророк Иса очень ясно сказал, что в аду человек будет мучим вечно. Его мучители не умирают, и огонь ада не гаснет вовеки. Также очень полезно прочесть правдивый рассказ, приведенный пророком Иса и записанный в повествовании от Луки о богаче, попавшем в ад, и бедном Лазаре в 16 главе. Там тоже очень четко устами пророка Ибрахима сказано, что из ада выхода нет и никто не переходит в рай. Кстати, обратной дороги тоже нет. Прошу обратить внимание, это слово Всевышнего Аллаха. Это не измышления и басни, которых развелось так много сейчас и которые придуманы людьми, какими бы они учеными не были. Также отметьте, по какой причине люди попадают в ад и остаются там навечно. Все Писание Аллаха говорят, что это грех. Другими словами, причина, по которой человек попадает в ад, это греховный образ жизни, то есть совершение грехов. Вечное пребывание в аду является наказанием за отказ покаяться в своих грехах и встать на путь Всевышнего Аллаха. Я не буду приводить здесь множество других аятов из Писания Аллаха по этой теме. Уже этого достаточно, чтобы понять, что слово Аллаха как Коран, так и предыдущие до Корана Писания Таурат, Забур, Инжиль очень ясно и четко говорят пребывание в аду, Джаханнам. Если уж человек угодит туда, это навечно. Выхода оттуда нет, никто не может выйти оттуда. И второго шанса тоже никому дано не будет. Аллах никого не выведет оттуда. Если уже он пошлет туда кого-то, он своего решения не меняет. Он не человек, Аллах своих решений не меняет. Поэтому, уважаемые слушатели, не верьте измышлениям людей. Верьте слову Аллаха. Вам давать ответ перед Аллахом, а не перед людьми. И сура Аль-Бакара в 167 аяте, в контексте этого аята, об этом очень хорошо говорит. Те, кто следовали за другими людьми. А эти люди могли ошибаться и говорили им, что в ад попадают только временно и придумают много других измышлений. Вот они как раз таки и попадут в ад. И это будет навечно. Смотрите, не следуйте за этими людьми. Тут возникает закономерный вопрос. Что же делать тогда? Если очень кратко, надо найти прямой путь, о котором написано в слове Аллаха. Найдите и читайте слово Аллаха, в нем есть ответ. Если подробно, следите за следующими выпусками. Да благословит вас Аллах и направит вас на свой прямой путь. Аминь.